Друзья, всем привет! О, идем на пляж. К сожалению, 2 дня мы не ходили никуда. Почему? Потому что мне очень было плохо. Меня рвало и поднялась температура. Сейчас пошли на пляж, но желудок все равно болит. Я чувствую, что там что-то осталось и, наверное, все равно что-то еще будет. Может быть. Ну, дай бог, будем надеяться, как говорится, на лучшее. Готовиться к худшему. Вот, идем на пляжик, на море, опять-таки. Вот, ну, походу, это все из-за соленого моря. Вот, то, что я глотнул воды. Ну, не знаю. А может быть, после KFC, то, что мы поели. Да еще и жара. Вот, воздействовал. Мы ездили в парк Ривьеру в Сочи. Вот, очень сильно напекло голову и вообще. И что-то так прям плохо стало. И, в общем, может быть. Но может все в совокупности, не знаю. Вот. Ну все, встретимся на пляже. Всем позитива. Море сегодня, волна чуть побольше, чем была. Вот, поэтому просто зайду, ноги помочу. Купаться, наверное, не буду. Вот. Ну, немножко некомфортно купаться при такой волне, тебя будет выкидывать постоянно на берег, вот. Поэтому народу на пляже. Народу на пляже много. Вот. Танюшка вон. Народу на пляже много. Уже кто-то уходит с пляжа, вот. Как всегда, самолеты. Волна очень большая. Подписывайтесь на канал, ставьте пальчики вверх. Всем добра, всем позитива. Увидимся. По зеленой глади моря, по равнине океана, корабли и капитаны, покорив простор широт, мира даль деля на мили, жизни даль деля на вахты, держат курс согласно фракту в порт, в порт. Море, море, мир бездонный, пенный шелест вон прибрежных. Над тобой встают, как зори, над тобой встают, как зори нашей юности надежды. Моряку даны с рождения две любви, земля и море. Он без них прожить не может, ими счастлив он и год. Две любви к земле и морю в нем живут неразделимо. Ограни...